Люди, вы бомжи, позвольте сначала себе такую мышку, бомжи безмамные. У вас... Ты бомж безбавный, у тебя нету измерителя роста для юных принцесс. Блять, мышка 1700 рублей стоит, правильно? Бомжи безмамные, блять. Это же надо было. Мать твою, достаю в канаве. Очень смешной прикол, бля, вообще оборжаться нахуй. Мать достает, прикиньте. Опа! Домашнее насилие получается. Топ-100 самых дебильных... Блять, это опять... Знаете, сколько первая часть собрала? Ёбнитесь, сколько первая часть собрала. Там 100 с хуем тысяч, блять. Там украинцев горит жопа. Почему, непонятно. Потому что, блять, и топ дебильных русских слов было тоже, орно. Поехали. Слово в украинском языке. Кавун, шкарпет, А я это смотрел, бля, это не новая часть. спиду, берть. Да, я это смотрел. Хуйня вопрос тогда. Блять, какой ужас. Я уже вижу иконку справа сверху. Чем могу быть полезен? Оставь Машку в покое. Я ее люблю. У нас будет нормальная семья, я смогу ее обеспечить. Собираюсь мешать ее счастью. Да? Тогда объясни это ей. Она отказала мне, сказала, что любит тебя. Да она не может любить меня. Да я люблю тебя! Маша. Я сколько себя помню, я всегда тебя любила! Витя, если ты сейчас скажешь... Бля, вот вам смешно нахуй, а у меня бабушка эту хуету смотрит, блять. И говорит, ой, какие прекрасные актеры, это пиздец. Чтобы я ушла, я развернусь и уйду, скажи мне уйти. Ну, не конкретно эту хуйню, но она прям вот, вот это вот канальчик нормальный. Маша. Бля, не возьму. Это не актера, да похуй. Идет тип, ебать, бухать нахуй, как на выборы, блядь. Флях, ебать, с пакетом. Я хуею. О. Tartar sauce. Чё нахуй? Что-то какая-то вообще хуета, да? Так, это говно я скипаю сразу. Блять, ну не, это не смешно, чуваки. Такая жиза тоже, блядь. Так, этот мем, наверное, не выкупит, тот не выкупит, тот не любит мемы, думаешь, блядь. Ладно, потом скину и забываешь такой. Пеппа и Джордж помогают дедушке Свину в саду. Почему бабочки любят цветы? Потому что они питаются цветами. Как? У них длинные языки. Какая славная. Джордж, это я, бабочка. Ты будешь кем-то другим. Точно. Ты будешь червячком. А так всегда, я который играл с младшей сестрой, блядь, мы придумывали роли какие-то, но я ж, естественно, себе самую пиздатую заберу, а ей придумаю хуйню какую-то. И все. Ну кто вот, блядь, зевает, тот не шарит вообще, в чем прикол. Сначала нужно лечь на землю, а потом ползти вперед. Я тоже хочу быть червячком. Пиздец, что за хуйню я глянул?
ебанул. На старт, внимание, начали! Плечи и колен. Да танцуйте, чего вы стоите? Ушки, рот. Ты двигался, Джордж, ты выбыл. Ты получила медаль. Она из настоящей золотой пластмассы. Почему скипни? Это охуенно, вы что, блядь? Это, блядь, гениально. На старт, внимание, начали! Джордж получил медаль. Бля, ебать, автор переобувается, вот в этом прикол. Как они поняли, что бич на мне сейчас на Ли? Сука. Блять, ну там свинья жива, ну типа так смешно выпопала, блядь. Ой, бля, ебать хуйню какую-то смотрю, блядь. Может, ее не модерировали? Че вы ржете, бля? Я заметил, кстати, вы ржете только с приколов про школу, блядь. Бля, каждый раз включаю, каждый раз ору. Жопу не долбись! Повезло, ебать. Повезло, просто повезло. Вы же знаете, что он пиздит обычно. Это было очень опасно, нахуй. Это было мега опасно. Ой, бля. Бля, ебать, так прикольно, когда типа чилы сами над собой рофлят. Ну, типа, ирония есть. Это вообще угарно. Чё, хочешь быть первым? Авария на третьем повороте. На, споткнись, Маквин. О, куча мала позади лидеров. А что вы, блядь, осуждаете? Какое слово плохое? Вы что, блядь? Вы что, ебанутые? Слово таджик это плохое слово, блядь? Вы что, совсем, блядь? Пиздец, я что-то не выкупаю. Да, пацаны, ну вы пиздец, конечно. А мужчины, не подскажете, который час? Время показывать жопу. Блин. Кто-то с этого смеется, блядь, или что? Я не понимаю. Это что, так смешно? Типа, что за говно накидали тут?
Да, блядь, в пизду, я, короче, я сейчас обновлю страницу, блядь, я хуй знает, это, может быть, что-то тут вообще какой-то пиздец произошел. Блядь, я не знаю, где, блядь, самые интересные, то есть, ну, тут можно сначала интересные, да. Вот, я нажал. Что там за говно пошло? А, там чел, блядь, целый топик создал, ёб твою мать, говорит, если с баном, забаним. Так, ну-ка. Синий трактор представляет канава. Что это за юмор? Я не понимаю, какая, блядь, канава? Блядь, это пиздец. Ну вылезай, сука, я ж тебя в покое не оставлю. Шеф, за нами погоня, облава, менты, съёбывают. Ну это и пароход, он не делит на валет. Вот это охуенно. Заметили, как под фонк вообще любая хуйня заезжает? Пингвины из Мадагаскара. Бля, ржака пиздец. О! Lamp oil, rope, bombs? You want it? It's yours, my friend, as long as you have enough rubies. Sorry, Link. I can't give credit. Come back when you're a little, richer. Чё, блядь? А в чем прикол? Блять, мужик, который включил эту хуйню, Friendly Fire какой-то получается, блять. Ты, блять, на другом нахуй конце вот этого домофона, блять, тоже анонимуса затроллил, получается. Судя по голосу. Спорим, я сделаю кувырок, с тебя лайк и подпис. Ебать ржомба вообще лютая. Так, это мы видели, кстати, в прошлый раз. Don't worry, man. I got you. Let's go. Let's go. Yeah, yeah. You saved me. Блять, что происходит? Чё, блять, за мемы ебаные какие-то? Я не понимаю. Блять, это... Слушайте, что-то я, походу, так 2 дня не стримил. Юмор, походу, вообще другой превратился. Я не понимаю ни единого прикола. Нет, Let's Go-то я понимаю. Но я не понимаю половины из этих мемасов. Так, хорошо, бабуля какая-то. Сука, на, сука, на, сука, на, сука, получай, сука, довела меня. Ты красивая, но видишь себя как стерва. Бля, Татьяна, ёбаный. Татьяна, ёбаный рот твой, блядь. Так нравится это. Только за внешность, ничего более. Татьяна, блядь. Что это за хуйня, мама? Ты расскажи мне, я не понял. Я обожаю гачи-мучи. Я обожаю гачи-мучи. Я являюсь фанаткой этого жанра. Имба, блядь. Делаю вдох. Говно было. А это чё? Следующая охуенная песня звучит специально для пацанов. Делаю вдох, так пахнет Диор. Я искал тебя вечно. Это было очень похоже на систему поиска. Типа, я уж думал, пиздец. Так
Растянули на стене, welcome to the РУВД. Протокол висит на мне, ля меняю ноты ре. Чудеса снуют везде, ща разделим в падике. А, блядь, это пиздец. С какого, блядь, мимас пришел? С 2007 или чё? Ой, какой ужас. Там еще у ННВ, да, типа? Это точно с 2007. Бля, вы вспомните, когда вы последний раз это слово слышали? Понимаете, как слова меняют тренды вообще? Если сейчас кто-нибудь это скажет, все такие... Ты чё, блядь? Ты вообще в своем уме, блядь? Завтра, блядь, услышал. Ну да. Бля, это он в треках пиздит, что он там крэком торгует, блядь. На деле, сука, металлолом пиздит у бабки, блядь. Я так и думал, блядь. Что? Что ты знаешь обо мне? Что ты знаешь обо мне, блядь? Ты ничего не знаешь обо мне, блядь. Ой, Найс разрывная полетела, извините. Половину никто не понял, ну похуй. Ой. Не понял прикола, блядь. С бананами. Скажите пару слов. Скажите. Это, бля, у кого нахуй? У этого А4, блядь? Come on, Wilford. Let's go. He's not a very fast puppy. Diamond! Wilford, look. Did you put this here? Oh, what? Блядь, так грустно Where что-то. are you going? Come here, take some steak. Good dog. Let's get this. Was there an observer there? That's a bit strange. Блять, там такой писк в конце пчелиный был. Spirit mame me monko. Spirit mame me monko. Spirit mame me monko. Да, блядь, 2000 нахуй, в 1900 каком-то году люди свиней не ели, да. Помните этот мультик? Кик Бутовский. Ебать, имба была вообще. А сейчас что? А, там и написано было, ничего особенного. Окей, я тебе перезвоню. Давай. Кобяков, ты чего? Палец! Это пранк! Ты что, с ума? Блин! Это пранк! А я думал, он реально пилил палец. Блять, такой кринж ебаный, блять.
А что это за мультик, кстати, был? Что? В чем прикол? Пересмотри. Пересматриваю. Я не понимаю, блядь. Я не понимаю, чуваки. Чё толку пересматривать, если ты не понимаешь нихуя? Ну если я тупой, что я могу сделать? Почему настольный теннис тыш-теннис называется? Тыш — это стол, теннис — это теннис. И так же, как в русском языке, получается слияние слов, да? Тыш-теннис. Нихуя себе. Так, это что у нас? Жук, что ли, майский пролетел? Блять. Oh God, Doctor says he's invincible. We cannot stop him. Doctor. Половина хуйни какой-то. Кто ты, воин? Ахиллес. Сын Пелея. Ахиллес. Я помню это имя. Ой, блядь. You playing Minecraft? I like your cut, G. Нельзя детей бить. Кататься на тележке! На тележке! Ой, бля, ребят. Надрезаем по суставу их ноги. Ломаем. И дорезаем. Я думал, он типа пинаю мячик ногой волейбольный. Он отлетает там, я не знаю, одноклассницы в лебло. Не, я понимаю, я не самый обаятельный и приятный парень на свете, но чтоб... Никто. Блять, когда-то... Что за пиздец, блять, чуваки? Блять. В смысле было, не было. Ну это примерно, знаете, когда... это когда, блядь, пошел кровь сдавать. Вот тогда пиздец. Я так боюсь кровь сдавать, не могу, блядь. Hey, yo, buddy, can I touch that badonka down, fool? Во, это... Вячеслав, вы нам можете пообещать, что вы не перестанете пить, а вы будете продолжать пить? Я буду пить по-страшному. Точно, вы мне обещаете. Пьянка мне нравится, потому что пьянка — это калории, это сила. Пьянка — это калории, you know? И пить нужно. А вот это я не пью. Да хуйлан. Пить надо. Золотые слова, золотые слова. Бля, только жалко левое ухо, блядь. Crab. Ой, блядь! Ой, блядь, а чё произошло нахуй? Бля, я даже не понял. Краб запилился, короче, куда-то. Да пиздец, ну краб это такой... Ой, блядь, такой пиздец, вот. Вот вы видели крабов? Это же пиздец уёбище какое. Какой же он ужасный. Это... Как вот он вообще, блядь, был придуман? Блядь. Не, ржака лютая, блядь. Бывает иногда. This is my favorite part. I don't like you. I am now Exciting.
Донат, чек. Охуел, донат игнорит. 21:50 уже. Зацени. Кто Блядь. могу ждет. Твою мать, что зацени, что там? Какая-то говно. Ну, поехали. Я не знаю, давай это будет Анжела Дота 2. А, блять, Анжела Дота 2. Видно, что серьезный, давай. Как это читается? Дрейк Офт или Драки Офт. Гаечка. Ну, вообще я могу сказать, что этот мем, он уже устарел. Понятно, блядь? Это уже не трендово. Понимаете, о чем я? Он устарел, этот мем. Раз, два. Нет, блядь, да, 3-4. Братишкин Оф. Миброз. Ладно, тут Миброзов ставили, хотя бы смешно, блядь. 1337. Как она ники коверкает, какой ужас, блядь. Но пускай будет Шадов. Вы поняли, да, типа, вот если чел как еблан, ну, вот реально одет или еще что-то, блядь, то это братишкинов, значит, вот 100%. Что, блядь, за пизде? С Новым утром, девочки! Косарь сюда! Папе на колодке! Сюда! Роспись, блядь. Какой роспись, блядь? Какой, блядь, роспись-то в описании есть, где роспись взять? Ну ёбаный, нахуй косарь-то задонатил целый, ёбаный в рот. Алло, Лёша, уважаемый. Там снизу кнопка, где росписи, блядь. А где рулетка, кстати? А хуй его знает, блядь, кто-то вырубил, походу. Ну можно один разочек крутануть, чё нет? Ай, блядь, она там, наверное, 3 раза еще крутанется, блядь, сука. Так это правда. 4 раза нужно. Схуяли, блядь, 4 раза, блядь. Я читал комментарии, где ролик был, братишкин Рофлс выпустил. И там чел в конце написал, сука, твою мать, блядь, опять этот пришел. С добрым утром, девочки! Миллиардер хуй. Сюда завози донат. А чё он не озву... А, блядь, я забыл озвучку включить, ебануться. Делаю вдох, так пахнет Диор. Я искал тебя вечность, будто... Ладно, еще один раз я могу включить. Еще один раз, ладно. Ну, не судьба. Ну, не выпало. Ну, не выпало, не выпало. Бывает. Бывает, бывает. Бывает, да. Мазелов. Блин, ну это что-то модное. Бастер. Что-то модное, Баста, блядь. Я на Жигулях, і мені похуй. Я на Жигулях, і мені похуй. І в мене 5000 сюда! И не на благотворительность, а мне в карман. Все, ребята, сегодняшний стрим он окупился. Леша ёбнутый 5000 задонатил, ебануться. Кто ты, Леша? Назови свое, блядь, имя, он уже назвал. Сука. Что за бистер? Эх, нихуя не выпало, как бы грустно. Получается, не повезло, не повезло. Еб твою мать, блядь, я ты, на сука, Жигулях, ебаная, блядь. І мені похуй. Эу! На Жигулях, і мені похуй. Куда, І блядь, в мене она залагала, тьоска сука? це мого члена. Потому що він у мене по колено, ой. Все, блядь! Один прокрут я запомнил, надо бесплатно сделать. А, не судьба, не судьба. Не повезло, косылер, братик. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, не повезло, не повезло. Какой ужас, не повезло. Где еще? А, поехала.
Ой, опять пролетела. Какой ужас-то. И Лёша, и ВК-селлер скинулись, пытаются выбить ГГ. Не получается. О, Нико, спасибо за 100 рублей на колодке. Заебись. Она задвоилась. Откат ГГ, блядь, ну ГГ не было, ёбаный в рот, ну. Ну теперь точно не будет. Господи, блядь, сколько крутиться-то будет еще? Ребята, это комбинация. Это комбинация, все справедливо. Откат ГГ, ГГ не было, все справедливо. Каких еще 7? У меня не 1 к 1. Вы меня наебываете. Ладно, я так уж и быть включу, блядь. Ночной режим. Не повезло! Ладно, еще 1 раз сделаю. Там 2 раза залагало просто. Я вам покажу сборы до рулетки. Сколько там денег показывает? 200. Вы поняли? Там плюс 100 стакается. Поэтому выходит меньше, чем надо. Хуяли 5. Это так не работает, что ВК-селлер такой, крути 10 раз, блядь. Закинул такой, блядь. И говорит, крути, нихуя. Готовы? Я 2 раза прокручу, а потом похуй. 2 раза максимум могу прокрутить. Но я не пополнял, мне идеи не кидают, поэтому я, блядь, не это... Мне не делают, идей никаких не подбрасывают, понимаешь, о чем я? Ты понимаешь? И согласны на 2 раза или нет? Ну, если нет, тогда 0. 3 раза. 3 раза договорились. Поехали. Так, кручу еще раз. Че за боты опять ебаные? Пришли, сука, сюда. Донаты в 0, блядь. Все донаты в 0, блядь, улетели. Ну что за хуй? Ладно, не в 0. Да пизделся, блядь, так уж и быть. Ща подарю. Надо реально какое-то ебаное казино сделать, знаете, по типу там выпадает 2 семерки подряд, там условно что-то еще, что-то вот такую надо систему придумать, потому что эта система, она уебанская, я считаю. Сейчас залетают сапки, ловите, пацаны. Надо в чат написать. Бля, на меня боты фоловятся или что, или это люди? Это боты ебаные какие-то, нет? Полетело, ребята, полетело, все. Деньги не... Списала деньги. Сука, блядь, еще запустил. Ты смотри, блядь. Не получилось. Можно вопрос? Я же только что подарил, да? А, вот, все, обработал наконец. Ой, завтра ко мне Альфа-банк придет, вы все охуеете. Вы, кстати, почти вот эту хуйню добили, если что, она тоже за ГГ считается. ГГ это высшая инстанция, если что, это высшая награда, которая может быть, блядь. Мемы говнище, блядь, здесь половина.
Что 22 уже? 22 что? А Хесус надо набрать ему, кстати. Пожилое, блядь, зебре этой. Сейчас. Друзья, для всех, кто сомневался, питон очень даже живой. И может, очень даже хорошо... Алло. Какой ФСБ, блядь, ты? Мы идем в Имогус? Блять, мы уже в Дискорде вообще-то. Да? Я не знаю где. Мы в Дискорде уже сидим. Что? Алло, как слышно? Ты, бля, ебанутый? Алло, алло, говори. А, да, я. Я говорю, я сосу члены каждый день причем. Ой, это я слышал. А что до этого сказал? Ага. Вот, ну я и говорю, в Дискорд заходи. Чё, блядь? Сука, я не понимаю, что он говорит. Сосу хуй, сосу. Алло, не понял. Сосу хуй. Да у меня связь ебаная, ты можешь нормально по слогам сказать? Дискорд. А, Дискорд? Ага. А чё ты хуй сосешь? По рофлу. Нравится? Ну ладно, я одобряю. Все. Давай, ща приду. Давай, ща приду. Удава смотрю, блядь. Ребята, прежде чем зайти в Дискорд, что в описании вы можете заказать прекрасный Old Spice, пахнуть вкусно, как я. Пахнуть вкусно, как я. В первую очередь. Поэтому спускайтесь в описание, заказывайте на Wildberries, вам приезжает. Уже, если ты уже это купил, почему ты не пахнешь вкусно? Берете обзор, тыкаете в подмышку, в одну, затем вторую. Спускаетесь в описание, заказывайте. И там есть шампунь, там есть гель для душа, там есть гель-шампунь для душа и шампунь-гель для душа. Все есть, понимаете? И для бороды есть. И... Кстати, я не знаю, гифты сейчас можно купить или нет, наверное, остались какие-то. Но мне Old Spice заслал и носочки. Поэтому спускайтесь в описание, заказывайте Old Spice. У меня еще очень много интеграций по Old Spice. Мне надо его часто делать. Поэтому обязательно тыкайте. И заказывайте на Wildberries. Я пошел в Discord. Слушайте, веб мы сегодня говнище, честно. Я ожидал большего, я вам так скажу.